помолись о нищей, о потерянной, о моей живой душе. Ты всегда в путях своих уверенный, свет узревший в шалаше. И тебе печально благодарная, я за это расскажу потом, как меня томила ночь угарная, как дышало утро льдом. В этой жизни я немного видела, только пела и ждала. Знаю, брата я не ненавидела и сестры не предала. Отчего же Бог меня наказывал каждый день и каждый час? Или это ангел мне указывал свет невидимый для нас? Умирая, томлюсь о бессмертии, низко облако пыльной мглы. Пусть хоть голые красные черти, пусть хоть чан зловонной смолы, приползайте ко мне, лукавьте, угрозы из ветхих книг, только память вы мне оставьте, только память в последний миг, чтоб в томительной веренице не чужим показался ты, я готова платить старицей за улыбки и за мечты. Смертный час, наклонясь, напоит прозрачную сулемой, а люди придут, зароют мое тело и голос. Все отнято, и сила, и любовь. В немилый город брошенное тело, не радо солнцу. Чувствую, что кровь во мне уже совсем похолодела. Веселой музы нрав не узнаю. Она глядит и слова не проронит, а голову в веночке темном клонит, изнеможенная на грудь мою. И только совесть с каждым днем страшней, беснуется, великой хочет дани. Закрыв лицо, я отвечала ей, но больше нет ни слез, ни оправданий. Нам свежесть слов и чувства простоту терять не толь, что живописцу зрение, или актеру голос и движение, а женщине прекрасной красоту. Но не пытайся для себя хранить, тебе дарованное небесами осуждены, и это знаем сами, мы расточать, а не копить. Иди один и исцеляй слепых, чтобы узнать в тяжелый час сомнения учеников, злорадное глумление и безразличие толпы. Ведь где-то есть простая жизнь и свет, прозрачный, теплый и веселый. Там с девушкой через забор сосед под вечер говорит, и слышат только пчелы нежнейшую из всех бесед. А мы живем торжественно и трудно, и чтим обряды наших горьких встреч, когда с налету ветер безрассудный чуть начатую обрывает речь. Но ни на что не променяем пышный гранитный город славы и беды, широких рек, сияющие льды,
бессолнечные, мрачные сады и голос музы еле слышный. Мне все видится, Павловск холмистый, круглый луг, неживая вода, самый томный и самый тенистый, ведь его не забыть никогда. Как в ворота чугунные въедешь, тронет тело блаженная дрожь, не живешь, а ликуешь и бредишь, или совсем по-иному живешь. Поздней осенью свежий и колкий бродит ветер безлюдию рад, в белом инее черные елки на подтаявшем снеге стоят. И исполненный жгучего бреда милый голос, как песня, звучит, и на медном плече кефареда красногрудая птичка сидит. Хорони, хорони меня, ветер, родные мои не пришли. Надо мною блуждающий вечер и дыхание тихой земли. Я была, как и ты, свободной, но я слишком хотела жить. Видишь, ветер, мой труп холодный, и некому руки сложить. Закрой эту черную рану покровом вечерней тьмы и вели голубому туману надо мною читать псалмы. И чтоб мне легко, одинокой, отойти к последнему сну, прошуми высокой осокой про весну, про мою весну. Дверь не запирала я, не зажигала свеч. Не знаешь, как устала я не решалась лечь, смотреть, как гаснут полосы в закатном мраке хвой, пьянея звуком голоса, похожего на твой, и знать, что все потеряно, что жизнь — проклятый ад. О, я была уверена, что ты придешь назад. Сжала руки под темной вуалью. Отчего ты сегодня бледна? От того, что я терпкой печалью напоила его до пьяна. Как забуду? Он вышел, шатаясь, искривился мучительно рот. Я сбежала, перил не касаясь, и бежала за ним до ворот. Задыхаясь, я крикнула: «Шутка! Все, что было! Уйдешь, я умру!» Улыбнулся спокойно и жутко и сказал мне: «Не стой на ветру». О, не вздыхайте обо мне, печаль преступна и напрасна. Я здесь, на сером полотне, возникла странно и неясно. Взлетевших рук излом больной, в глазах
улыбка, исступление, я не могла бы стать иной пред горьким часом наслаждения. Он так хотел, он так велел, словами мертвыми и злыми мой рот тревожно заолел, и щеки стали снеговыми. И нет греха в его вине, ушел, глядит в глаза другие. Но ничего не снится мне в моей предсмертной литургии. Зачем притворяешься ты то ветром, то камнем, то птицей? Зачем улыбаешься ты мне с неба кровавой зарницей? Не мучь меня больше, не тронь, пусти меня к вещим заботам. Шатается пьяный огонь по высохшим серым болотам, и муза в дырявом платке протяжно поет и уныло. В жестокой и юной тоске ее чудотворная сила. Приходи на меня посмотреть, приходи, я живая, мне больно. Этих рук никому не согреть, эти губы сказали «довольно». Каждый вечер подносит к окну мое кресло, я вижу дороги. О, тебя ли упрекну за последнюю горечь тревоги? Не боюсь на земле ничего, в задыханиях тяжелых бледнею. Только ночи страшны от того, что глаза твои вижу во сне. Thank you.